Всем привет, с вами я, Винтейп. А точнее Дудик, который не умеет нормально произносить слова. Сегодня я вас научу, как же делать вспышку от оружия в программе Adobe Flash CS6. Сначала рисуем один круг и овал, которые находятся друг в друге. Теперь выделите все, что вы сделали, нажав на Q или же выбрав этот инструмент. Нажмите на кнопку F8 или же сделайте все как на видео, чтобы превратить выделенное в символ. Обязательно выберите Movie Clip в этой панели. Назовите символ как хотите, это не повлияет на дальнейший процесс. Итак, символ создан. Теперь вам нужно добавить эффект размытия. Для этого идем в панель параметры и находим вкладку фильтры. Делаем все как на видео, чтобы добавить эффект. Поставьте большую размытость. И обязательно выставите значение качества высокое. Теперь зажмите кнопку Alt. И перетащите символ куда-то подальше, все еще не отпуская Alt. Сделайте размеры дубликата больше. Сделайте все как на видео. Теперь в параметрах дисплея поставьте значение Blending на Add. В принципе, наша вспышка готова, но она выглядит слишком простой. Добавьте еще больше деталей, цветов и символов как на видео, чтобы сделать вспышку красивее и детальнее. Давайте добавим задний свет. Для этого создаем овал размером в вспышку и добавляем те же эффекты. То есть размытие и цвет. Преобразовываем всю вспышку в символ. Этому вы тоже обучились. Мы можем нажать на символ 2 раза или же сделать все как на видео. Это сделано для того, чтобы изменять символ изнутри. Разделяем свет и вспышку друг от друга и наконец-то анимируем нашу вспышку. Следите четко, как надо анимировать вспышку. Она должна сосотоить от 2 до 6 кадров. Желательно полагаться на минимум кадров, так как вспышка должна быстро. Из-за отдачи, оружие будет отходить от вспышки при выстреле. А это значит, что вспышка должна заканчиваться быстро, чтобы оружие успело отойти. А тем временем свет вспышки должен слегка двигаться за самой вспышкой, но не полностью. Чуть не забыл, чтобы создать новый кадр, надо нажать F6, а чтобы создать новый пустой кадр, нужно нажать F7.